Всем привет, с вами пользователь G4 Зима, и сегодня 31 января, и пришел вот такой вот конвертик. Так, давайте же посмотрим, что там. Есть предположение, что это шнур-удлинитель для зарядного устройства к ноутбуку, который, как вы можете знать из моих видео сюжетов предыдущего содержания, я заказывал ноутбук из Соединенных Штатов Америки. И, соответственно, там была вилочка под розетки из США. Поэтому появилась необходимость заказать. Итак, вот он пришел, вот такой шнур. Я его заказывал 19 января за $1.80 с бесплатной доставкой. Так, итак, давайте же проверим его работоспособность. Здесь у меня уже имеется зарядное устройство. Так, вот он, удлинитель у нас. Так, сейчас всовываем. Так. Итак, сейчас, если все работает, то синий индикатор на моей зарядке должен загореться. Итак, давайте посмотрим. Итак, действительно, все работает. Провода не перебиты. Расстояние примерно метр у шнура. Ну, в общем, все как было заявлено у продавца. Посылочкой доволен. Благодарю вас за просмотр. Если вам понравилось видео, как говорится, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и ждите новых видео. До новых встреч!